Меня зовут Александр. Я аспирант, занимаюсь научной деятельностью. Мечтаю, чтобы в этом темном мире хоть капельку было немного светлее. В принципе, очень банально. Достаточно сильно поджали проблемы, и на самом деле была достаточно большая депрессия после чего я уже понял, что выхода у меня нет. Я вообще не начал искать Каблу. Я увидел в интернет-контенте, в ВКонтакте видео с Лайтманом. Я его посмотрел буквально минут 10. После этого я немножко впечатлился и начал думать о том, что там говорилось, и продолжил смотреть. Мне зацепила, на самом деле приближенность ко мне. Те слова, которые он говорил, были достаточно близки мне, я их мог себе, в себе как-то проверить, проанализировать. Но когда я познакомился с КБ, еще не был человеком науки, но все же те аргументы, которые приводились в том материале, который я просматривал, оказались достаточно убедительными в моем ощущении в моем понимании того материала. говоря, когда я познакомился с Кабалой, я вообще не знал, что это такое. Существуют какие-то мистические направления в этом. Я не особо увлекался никогда эзотерикой и прочей мистической штукой. Ну, я сразу понял, что это на самом деле достаточно четкая вещь. И там все достаточно интересно и хорошо написано, продумано. Впечатления самые позитивные, конечно, не всегда, но результат, в принципе, можно прощупать в себе. Все в зависимости от степени понимания материала. Не всегда получается его понять или как-то проанализировать. Стараюсь на себя его примерить. И когда получается, то ощущение достаточно положительное. Подвигло меня то, что я осознаю, что у меня, в принципе, другого выхода нет. Состояние безысходности сподвигло В моей жизни э, все стало несколько проще, стало несколько проще находить общий язык с другими людьми и выходить из различных трудных ситуаций. Ребят, если вам действительно, вас действительно поджала жизнь, то стоит попробовать. Вот после того, как попробуете, уже будете знать точно, нужно вам это или нет.